Тут у нас также есть проблема. Значит, вот в этом месте у нас также сгнил резистор и площадка. Тут у нас надо убрать гниль, снять, посмотреть, что там. Переходной пятачок, контрольная точка. Так, тут осмотреть. Ну и тут у нас, как видите, отломился кусочек. Остался только ножки маленькие. Надо будет как-то тут придумать, потому что мы не знаем, что это за транзистор сдвоенный или диод, или еще какая-то приблуда. Будем надеяться, что она рабочая, только не хватает вот здесь контакта. Ну и тут также сейчас мы все это осмотрим еще. И зачистим, сделаем. Так. Попробуем сейчас добраться или расчистить чуть-чуть контакт, который у нас отпал. Очень аккуратно. Убираем пластик из корпуса микросхемы. Так, вот у нас появилась уже медь. Можно будет припаяться. Тяжело поймать фокус. Такая работа должна проходить очень тонким и острым инструментом. Вот так. Аккуратно мы облудим наш пятачок, который у нас тут остался. И прокинем ножку вниз на этот контакт. Конечно, маловато, но лучше, чем ничего. Так. Подпаяем все аккуратно проводком. Работаем с вытяжкой, может быть, вам слышен шум. Так. И аккуратно отрезаем. Вот так. Контакт у нас есть. Потом мы флюс обязательно весь уберем. Так, вот у нас
страшный транзистор. Также по очереди мы все подозрительные места убираем и проверяем, что там. Все ли дорожки целы. Так. Вот наш компонент. Видим, какой он. Надо все аккуратно очистить, посмотреть, что там. Все ли ножки у него целые. И также тут. Зачищаем. Моем. Так, и проверяем мультиметром. Значит, что у нас? Тут у нас есть что-то. Значит, поменяем щуп. Есть сопротивление. Значит, пятачок у нас не отгнил. Хорошо. И даже плату мы мыли, но все равно так, вот мы его отмыли. Добавляем флюс. Ловим наши пятачки. Есть, и теперь аккуратно флюсом и паяльничком все еще обходим. Так, тут вроде все хорошо. У нас есть вопрос к этому резистору. Так, ну эти компоненты мы также аккуратно обойдем их. Так, тут даже два есть. Резистора.
килоом. 100 килоом. Сразу его заменим. Так, сейчас мы его прицепили. Так, и сразу посмотрим второй резистор. 22 килоома. Хотя он похоже, что живой, но 22 килоома. Так. Это место, которое было под вопросом, мы устранили. Ну, едем дальше. Сейчас мы снимем эту шимку, посмотрим, что там. Так. Тут все хорошо, просто была грязь на микросхеме. Так, добавим флюс. И пройдемся по выводах. Так.
Лишний припой уберем паяльником. Так, как видим, микросхема, она сама садится на свое место. Это обычная физика. Хорошо. Так, тут сейчас мы пройдемся паяльничком. Этот мы уберем, заменим. Так, а тут прокинем проводок. Есть. Итак, друзья, подняли мы неподнимаемое. Вот тут приделали новую ногу этому инвалиду. Подняли этот резистор, там под ним также была гниль. Мы ее убрали, прокинули мычку. Все осмотрели, распаяли. Тут мы кинули мостик. Тут посмотрели, все у нас было хорошо. Тут заменили 2 резистора, все хорошо. Так, тут кинули маленькую перемычку. Все осмотрели, пропаяли. Спасибо вам за просмотр. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Всего доброго.